кашель? Заложенность в груди? 2 травяных сбора помогут твоим легким. Если кашель сухой и дерет горло, нам нужны смягчающие и отхаркивающие травы. Берем 1 ложку сбора, заливаем 250 миллилитров горячей воды, накрываем, ждем 15 минут. Можно добавить ложку меда. Пей 2-3 раза в день, горло скажет тебе спасибо. Если мокрота не отходит, легкие словно забиты, нужен другой сбор. Этот сбор удобно заварить в термосе. Так он дольше сохраняет полезные свойства. Выпивай перед сном и утром, и дышать станет легче. Какой сбор тебе нужен? Выбирай или используй оба для комплексного лечения. Сохрани, чтобы не потерять. Делись с друзьями. Еще больше интересного в нашем Телеграм.